Так, а я делаю себе кофе. Опа. Так. Все. Опачки. Так. Все, и обязательно стаканчик обязательно. Без стаканчика. Так, ну все. Ну и традиционный вид. Когда я выхожу из дома, вы видите вот эту стену, а я иду на работу, сейчас 11 часов. Ну, начало 12, я хочу к 12 приехать на склад, потому что в 12:50 там какая-то электричка, и мне надо ехать очень далеко. Перебегаем дорогу. Вот. Сегодня у меня 2 замкадыша. И потом еще один вечерний, блин. Ребятушки, ну что, я на пролетарке взял все-таки уже 3 сразу заказа. Не буду возвращаться. Хотя, блин, ну капец. В эту Храпунова час ехать, час. Вот. И какие-то сапоги, блин. Я хотел вернуться, потом смотрю, там следующие 2 коробочки по одной коробке. Вот. Потому что, чтобы не возвращаться, сразу поеду. Видите, как в Москве. Капец жарко сегодня. Завтра одену кепку, другую куртку. Я сейчас нахожусь первый раз на этой станции. Не помню, ездил я отсюда. Серпи Молот называется. И мне ехать 59 минут, короче, час. Это метро площадь Ватерстова, Римская здесь, короче говоря, вот так вот. Я приеду сюда снова уже 3:30, почти в 4. И потом я еду в Мытище. Мытище. Блядь, здесь туалет. Нравится куча людей, блин, на платформе. Это все сейчас набьются в эту электричку, блин. Хреново, блин, не люблю такое. Короче, я вышел на станции Храпунова. Вот, иду по какому-то, блин, заброшенной железной дороге. Причем мне эта клиентка говорит, последний вагон. А мне приложение показывает первый вагон, вот так дорожку, тропинку. И теперь я понял, тут я, короче, шел через лес, через какой-то. А там, видать, более такая нормальная есть дорожка. Все понятно. Всегда возникает такая-то. Или слушать то, что тебе говорят, или делать так, как ты видишь и понимаешь, исходя из имеющейся информации, блин. Так. Ну сейчас надо посмотреть, где же сворачивать теперь мне. Вот блин. Мне показывают, что надо идти аж по вот этой железной дороге, блин. Ну что, будем звонить?
Вот иду, блин, по какому-то дачному участку Храпунова здесь. Дачный участок Мир. Какой-то непонятно. Ага, вот это один. Вон туда я уже буду поворачивать. Вот сейчас началась та осень, которую я в принципе не люблю. Вот, ноябрь месяц. Такой вот. Уже зелени нету. Вот. Так, что, сюда что ли заходить? Короче, в чем засада сегодня? Мне прям сейчас. А в том, что не успеваю на электричку, а следующая электричка аж через 50 минут. Ну, пока дойду, будет через 40. Смотрите, какая интересная станция, как сделали разделительные эти балки такие. Интересно. Ничего. Это, наверное, когда несется слишком быстро. Чтобы люди не затянуло, что ли, или что. Блин, ну странно. Вон на той стороне тоже сделали, видите как. Так. Тут осталось мне ждать минут 20. Интересно, хоть в эту сторону будет народу поменьше в электричке. Я надеюсь. Бабка угостила, видите, бутербродом. Хоть какой-то плюс в работе. Нес ей. 2 километра. Вроде бы и не жарко уже. О, посвободнее электричество. Хорошо, ага. Вот я молодец, блин, в электричке чуть-чуть так нос подуснул. Что-то мелькнуло слово Карачарова. Я еще смотрю вот это в окне, вот это вот дорога. Я подумал, что это, блин, на МЦК как раз, он же под МЦК останавливается, это Карачарова. Я выскочил.
Карачаровка следующая. Блин, а надо... Ну, он вроде какая-то электричка идет. Следующая. Блин, капец. Знакомое место. Когда-то я здесь недалеко снимал комнату. Волгоградский проспект. Ну как недалеко, блин, прилично на самом деле. Я вот сюда, в этот магазин ездил закупаться. Блин, капец, это ж далеко так. Помню, у меня велосипед был, на велосипеде ездил. Да. Вообще район ужасный. Хотя здесь сейчас делают вот эту вот развязку, здесь еще метро построят. Здесь же вот метро делают. И будет вообще суперское. Правда, здесь жилые дома выиграют только вот эти близлежащие. Так, ну что? Что-то сегодня у меня вот эти замкадыши, блин. Вот, сейчас я в мытищах, и уже 6 часов. Блин, а вовсе был 12. Вот с 12 до 6 сделал 2 доставки, 2. Это еще и здесь только. Вот такая вот работа, дебильная работа, ребята, курьером. Вот, а многие с удовольствием бы на ней работали. Ха-ха-ха. А ее нету, блин. 6 часов. Тоже буду 6 часов, блин. Что у меня есть кофе? Я могу отвлечься от этого всего дела. Едет, наверное. Вот смотрите, я термос набирал дома в 11 часов. Вот. И сейчас вот я пью горячий кофе. 7 часов. Термос держит температуру. Супер. По Ашане, блин, то ли 800, то ли 760 рублей, то ли 900 рублей. Да. А еще мне ехать, блин, снова в Измайловскую. Вот я ее мимо проезжал, блин. Звоню, говорю, может быть, давайте я к вам заеду. Нет, мы сейчас на Новом Арбате. То есть мне сейчас снова ехать до Северянина. Там переходить. Ехать до Измайловской. Вот такой вот сегодня будет день. Еду отвозить последний заказ. Сейчас уже 19:25. На МЦК мне надо доехать до Измайловской. Там пешком пройти. На телефоне у меня садится аккумулятор и не работает, блин, провод. Капец. Сколько я помню, я мучаюсь с этими проводами, блин. Как люди разговаривают с телефона, включил телефон, заряжается. У меня вечно, блин, тут провод не подходит, то что-то ищу, блин. Короче, вот так вот.
станцию метро Бульвар. Так, у меня доставка в гостиницу Бета. Бета. Вот идешь